Відправляюсь у черговий походик. Я знову їду в Карпати. Ось поїзд. До нього ще 40 хвилин. Я вже прибув на вокзал. Зараз дуже жарко. Три години ночі я в майці. Мені все одно жарко. От. Зараз вже починаю розбирати свій велосипед. Думаю, заднє не буде скручувати. нужно идти сзади это кстати вот моя торба я на еду первый раз походу мираж все поместилось внутрь все до единой дребедения Теперь дядя в жирную покрышку туша я зимой ездил а сзади туши в прошлый раз в общем где-то так и будем ехать так мы прибылы с сдолбоним здоровый был у нас. Пробовал заснуть. Наверное, поначалу трошки спал я. А потом после 7 часов уже не хотелось. Погода не жарко, как обычно. ночью было жарко. И вот мы и приехали, майже наш поезд медленно доползая до вокзала. Так, їдемо по вулиці Городокській, питаємось виїхати в сторону сампора. Ілі через Городок, і одразу за дружною повернемо. Зараз будемо дивитися. Аеропорт на виїзді заїхали ми в метро. Зараз Він трошки треба немножко прикупитися. сумочку забыл до отказа уже двою. Когда отхаваем, через пару дней полегчает. Вот повернули. Впадатель. И дорога сразу меняется. На Гуевичи. Самбир, старый Самбир. Село Великий Любинь. сергушка с флагом белого. И желто -билий. Так походу і все. Рівна дорога закінчилась, дальше йдуть горки. підйоми і спуски. Починаються горки. А завтра будуть уже настоящі гори після самбара. Королюж, коро... коропуж. Ровний коро... пункт який називається ротки. Що Я не знаю, чи гори, чи село, чи поселок. Сейчас побачу. было 28, ехали, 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 тут раз 30. Вот так вот оно. Так, это наша первая ночевка на маршруте. Мы проехали Великий Любин, еще там грудки, грудки. И сам беру уже то километров 20 осталось до него. Даже меньше. 25. Вот наша стояночка в лесу. Я вот тут прямо палатку под тендом. Это я утром ее трошки подвинул. Это наша сидячка. И здесь костер. Очень уютное место получилось. Подальше от травы. Вот тут немая комаров. Вот. Я сегодня выключу телефон, хотел спать подольше. А он, сука, все равно зазвонил. В будильник его пробуждает. Ну это хорошо. Буду теперь войду в режим, буду просыпаться в 6 часов. Я раньше встал, раньше стартуем, раньше закончим. Будем ужинать по-видному. Вот. вчера доели жареную в духовке курку я постепенно отъедаю потому я очень много жертвы с собой взял килограмм 5 благодаря моей торбочке супер торбочке типа того Курка. в этой палатке намного удобнее особенно когда мокро когда кругом мокро в ней очень удобно Потому что у той палатки, когда она мокрая, утром просыпаешься, очень неприятно. Как сегодня было сухо. Но вроде как по прогнозу так будет недолго. Уже сегодня нас может залить. Да, сегодня уже может быть рак. а потом ад начнется. Ад. там было луки острые остановочка еще вот примерно через 500 метров от нашей стоянки начинается затопление столбы затоплены тут этот мостик такая свечка и развелась это сильно воняет канализация наверное какие-то чистоки может попали в эту речку вонище страшное Заехал через мостик уже. Скоро, Скоро будет самбір. Вот это что в новостях показывали. Залило тут страшно. Все залило. Нелегко ходить. Дождик пришел, нас трошки подмочило. Ну вот одна контрольная точка достигнута на сегодня. Самбур, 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 Самбур посмотрим его как он выглядит изнутри так огорожен написано заборонена зона вот тут вокзал такой мостик опасный Сянки.

пешеходный пешеходный. такий старый обшарпаний самбер Дуже файний кусочек дороги дорога стойник с товарными вагонами Вон самберский район це він сейчас мы въезжаем в старый самбер старосамберский район вот, Тургевский район. То, значит, а мы отсюда въезжаем. Вот мы заехали и будем ехать сюда. А, да, Днестр тут еще будет. Вот. вот, зараз мы будем быстро проезжать. Поехала электричка. здесь тут зупинка зараз будет. нас начинает опять заливать дождиком, очень крупные капли уже начинаются лесы, горы. Скоро уже старый самбер, а потом начнутся настоящие. О, резко прекратился дождик. Все? Да, все. Только налякался. Пересирательный дождик, да? На въезде у старый самбер. Бронетранспортер. Так, все. Поехал. И мы тоже туда едем. Яблонька. upadaje. Stary Isambir witaje Was. To jest Stary Isambir. No Якісь могили і дуже древні густо густо наложені. Тут такий підйомчик, річка внизу, ллезна дорога прямо під нами внизу. Так і їдемо. Акація. Це єврейське. Захоронення, кладбище єврейське. Интересное. Поездук. Камни, камни вымытые, не строби жить на мыл камней. Це ми приближаємось по Дністру їдемо. І він нас все время петляє. Тут розливається на дві течії, на два рукава під моста. Наш пульт лежить туди. Настояща горна дорога прийшла з ви... гори, гори. Доїхали ми наконець-то до Дністра, то ще не Дністро, був, то щось якесь було. А це ми в настоящому Дністрі. Я вже покупався, як слідувати, занирнув. Пороги, ну квадрата, конечно, тут максимум полметра. В таких речках заныривать важно. Остатки старого моста через Ністрю. І наша дорога вперед. Ністротиче, Грезна дорога, тут буде наш туннельчик. Микротуннельчик под під нами. Тимком пахнет. Паровозик снова. только переделана да, помнишь, как мы музей бачили да, вот и маленький перевальчик вот тут выставка речки японцев он петля а дорога зачем было делать такой перевал можно а ну там пришлось бы мостик ложить уже настоящие горы ровных мест все меньше и меньше там какая-то просика на горе. Десь там будем шукать место. Скоро уже. Что ж пахнет красиво. Так приятно. Красивое место. Домик, а цей сарайчик. Ух ты. Сколько прикольного всего этот. Садок и асфальт. Тут какой-то хозяйственный чувак жил. Сад гарный. Вначале пчелами пахнули, медом харчма может, отель тут. Оно, граница районов, да? это может быть приехали, все, граница района Готовы через ЖД Сейчас посмотрим. Я спосмо. где мостик течет и вот здесь под дорогой речушка вот оттуда вот я красота эка Нет, это мы дальше увы это просто буначе дор... там вообще красотень зараз будет сейчас наварим водички и наделаем чаю из трав там черника малина, ажина, земляника, мята и душица. И еще парочку и Будет у нас супер чай. Вот это наш домик такой. А там вот у ручей. Я сейчас покажу. Ручеек. У меня чистейшая водичка бежит. Вот а по палатке тут стояночка тут туристы наверное когда-то были давно уже заросло колодки мы одну колодку перенесли сюда Будем на ней сидеть вот так вот дров тут есть правда в основном пыхтовые но горят очень даже хорошо горят это я иду трошки выше тут еще одно такое место похоже на стоянку а вот и ручей бежит круто вверх идет и там где-то там где-то что-то там какая-то полянка выше есть но мы туда не ходили